Тот, кто не боится показаться дураком, а дурачит кого угодно. Вырвав человеку язык, вы не докажете, что он лжец, а лишь дадите понять, что боитесь его слов. Есть три разновидности лжи. Ложь, гнусная ложь и статистика. Если не знаешь, что врать, говори правду. Порой обман столь дерзок, что ты не видишь его, даже если все совершенно очевидно. Ложь жене – безнравственность. Ложь коллегам, клиентам, покупателям – мошенничество. Ложь всему народу – политика. Если у тебя получилось обмануть человека, это не значит, что он дурак, это значит, что тебе доверяли больше, чем ты этого заслуживаешь. Самый верный признак истины – простота и ясность. Ложь всегда сложна, вычурна и многословна. Чем чудовищнее ложь, тем охотнее толпа верит в нее. В болтливости скрывается ложь, а ложь, как известно, есть мать всех пороков. Свободен лишь тот, кто может позволить себе не лгать. Беда в том, что если я тебе не верю, то я не могу верить твоим словам о том, что тебе можно верить. Если не хотите портить с человеком отношения, не мешайте ему врать. Никогда столько не лгут, как во время военных действий, после охоты и до выборов. Лживое лицо скроет все, что задумало коварное сердце. Худшая ложь – это ложь самому себе. Легче всего обмануть того, кто сильнее всех предан тебе. Но конец лжи еще не означает начало правды. Ложь – это очень творческий процесс, правда гораздо примитивнее. Нельзя строить отношения на лжи. Ложь приходит потом. Все люди лгут, но это не страшно, никто друг друга не слушает. Тайна и ложь – это то, что мы принимаем, став взрослыми. Ложь – это прекрасная история, которую портят правдой. Чем больше спрашиваешь, тем больше вранья услышишь. Трудно поверить, что человек говорит вам правду,
когда вы знаете, что на его месте вы бы солгали. Меня потрясло не то, что ты солгал мне, а то, что я больше не верю тебе. Солгать чуть-чуть невозможно. Тот, кто лжет, лжет до конца. Никто с таким жаром не доказывает свою правдивость, как лжец, свою храбрость, как трус, свою учтивость, как дурно воспитанный человек, свою незапятнанную честь, как подонок. Я чертовски люблю слушать ложь, смотря в глаза. Особенно, когда знаю правду. Любовница знает, что ее мужчина – врун, тогда как жена лишь догадывается. По свету ходит чудовищное количество лживых домыслов, а самое страшное, что половина из них – чистая правда. Всегда проще соврать, чем заводить серьезный разговор. Интереснее всего в этом вранье то, что оно – вранье от первого до последнего слова. Чувства не обманывают, обманывают составленные по ним суждения. Неосторожное слово, и ребенок взрослеет, обманутая любовь, и человек ожесточается. Не задавай вопросов, не услышишь лжи. Вернейший способ быть обманутым – это считать себя хитрее других. Ложь – пагубная привычка, стоит только однажды научиться, и тут же начинаешь лукавить даже наедине с самим собой. Ты сказал, я поверил, ты повторил, я засомневался, ты стал настаивать, и я понял, что ты лжешь. Поверхностные люди должны всегда лгать, так как они лишены содержания. Лживые обещания раздражают больше, чем откровенные отказы.